про Крым отдельно поговорим. Там прям террористическая атака была накануне вечера. Погибли три человека, еще 16 человек получили ранения. Полная темнота везде. Там повсюду полная темнота. Очередным примером проявления и лицемерия, и двойных стандартов, и самое главное, неуважение к закону. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про відати страждання середньостатистичного росіянина і звісно, СВОшника. Подивимося на головні вкиди і на всю пропаганду, яка денно і ношно тільки робить що. Думає про нас і працює проти нас. Не забувайте, друзі, що маємо всі разом захищатися. Не забувайте, що ми завжди покладаємо великі надії. І сподівання на вашу активну співучасть під час наших ефірів. Тож лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, Коментуйте почути і, Звісно, давайте разом бити нашого ворога. Хоча деяких таки хочеться сказати, господи, лежачих не б'ють. Про Крым отдельно поговорим. Там прям террористическая атака была накануне вечером, довольно мощная со стороны Украины. Есть погибшие, к сожалению. В общем, Крыму этой ночью действительно досталось. Что касается Крыма, там была совершена террористическая атака со стороны, именно так ее уже назвали, в Минобороны. По последним данным погибли три человека, еще 16 человек получили ранения, в том числе удар беспилотником с фугасным зарядом. Пришелся по школе, там полностью разрушен актовый зал. Детей сейчас временно отправлено на дистанционное обучение. Вот. Еще приходили сообщения о временных ограничениях на прием и выпуск воздушных судов в аэропорту Сочи. Также была информация о том, что вводились ограничения в Волгограде, Иванове и Ярославле в аэропорт все эти ограничения на данный момент сняли уже. Еще, значит, в Белгородской области объявлялась опасность БПЛА. Сбивали на Черном море вражеские беспилотники. В Михайловке, Запорожской области раздавались взрывы, об этом сообщили тоже власти региона. Также угроза атаки беспилотников объявлялась в новороссийске, в Курской области, в Алуште, в приближ, близлежащих районах. Но это все Крым. Там да, действительно в разных реги районах Крыма объявлялась угроза в разное время. Так, еще в Ростовской области опасность БПЛА вводила. В Воронежской, э про Волгоград сказал, в Орловской, э в Белгородской, э над Таганрогом работало ПВО. И, кстати, тоже из последних э, сообщений э, в Ростовской области да, силы ПВО отразили массивную воздушную атаку врага. Уничтожили, перехватили беспилотники в Таганроге, Миллеровском, Чертковском, Шолоховском э -э, районе. Никто из людей не пострадал. смотри, там полная темнота везде. Там повсюду полная темнота. И тоже все красно. Скорее всего, да, скорее всего, горит. И пожарная короче, телефон по не уронить. Но с той стороны поехали вот так на Фрунзе. Эх, это Гитлер влаштовывал в Газові камери, камери смерті. А тепер сучасні нацики хотіли би скати Захарова, але чомусь стримує себе, займається русофобією та навіть говорить про те, що буде видавати росіянам візи. Справді є така ідея, але на жаль, у 19 пакет санкцій європейці так цю ідею і не вклали. Тим не менше, ідея бурлить – обмежити видачу віз росіянам до європейського союзу. Зрештою, я не дуже розумію, а чому обурюється Марія Захарова. Що таке європейські країни? Це сплош рядом країни-члени НАТО. Майже ну якщо не всі, то майже всі допомагають Україні. Що там робити росіянам? вытрачать честно заработанные гроши и спонсороваты в русских мальчиков. Обмена или свободного движения капитал. Вот оставались вроде как свободное передвижение людей, которые входили, я имею в виду вот эта свобода входила наряду с тремя вышеперечисленными в этот самый базовый их пакет представления о свободе. И что? Они сделали все для того, чтобы много лет а, чинить препятствия а, гражданам нашей страны, гражданам Белоруссии для посещения. Не только это я сейчас перечисляю только несколько стран, да, пожалуйста, и Абхазия, и Южная Осетия а, мало того, делали они это и в отношении всех государств, и потом еще выбирали отдельные регионы, просто отдельных жителей делали все для того, чтобы ограничивать перемещение и использовать визы, и использовать свои рычаги влияния для того, чтобы политически давить на людей, сегрегировать их и проводить свою повестку. Ну и более того, обеспечение свободы передвижения является одним из обязательств стран-членов Европейского Союза, взятых в рамках ОБСЕ. Еще раз подчеркну, с этой инициативой они же, собственно, всегда и выступали. Таким образом, генерируемая внутри Европейского Союза идея ввести ограничительные меры в визовой сфере является очередным примером проявления и лицемерия, и двойных стандартов, и самое главное неуважения к закону. Если пытаются позиционировать себя главным мировым символом гуманизма, демократии, на словах они отстаивают соблюдение международного права, прав и свобод человека, но тут же забывают о них, когда дело касается не знаю, конкретные ситуации. Вот, например, России, Белоруссии. Могу перечислять много еще других стран. Подобные дискриминационные меры являются еще одним элементом гибридной войны, развязанной Брюсселем, продвигаемой им культурой отмены всего русского, всего того, что они не считают себе подконтрольным. Вот все, что не э, подчиняется их воле автоматически, все подвергается подобному отношению. Очевидно, что появление в Евросоюзе столь одиозных и настолько абсурдных идей, вызывающих отторжение даже участия его стран-членов, свидетельствует о окончательно иссякшей фантазии еврочиновников при разработке новых ограничительных мер в отношении России. 18 так называемых пакетов. Тем не менее, Машка Алкашка стверджує, что это элемент гибридной войны. За ее словами, такие намеры – это прояв лицемерства и подвинных стандартов. Слушайте, Так, зрештою, якщо ви подивитесь на те, скільки виїхало і в'їхало, то європейці до вас не дуже то поспішають. Може справедливості заради краще, щоб росіяни сиділи вдома. Зрештою, нетрадиційні цінності в Європі, ЛГБТ-рух – в Європі, наркотики в Європі, та й безпеки немає ніде такої. как в Российской Федерации. Вот этого бесконечного запугивания собственных граждан России, вот это и есть цель. С своей стороны, закрывать границы для европейских граждан или ограничивать их въезд какими бы то ни было мерами, политическими, каким-то образом, не планируем. Считаем, что человеческие контакты, туризм, деловые и гуманитарные связи должны сохраняться. Наша страна заинтересована в налаживании мостов между людьми, вопреки всем усилиям внутри Евросоюза эти мосты разрушить, чего они на полях Восточного экономического форума в Девостоке в сентябре заявил о планах о планах России зеркально отреагировать на китайскую инициативу введения безвизового режима для российских граждан. В настоящее время вопрос о введении безвизового режима для китайских граждан находится в проработке. А чи знали ви що міф про те, що російські СВОшники гарно заробляють, це всього на всього міф? От рівно так само, як і те, що російська армія це друга армія світу. Річ в тім, що так багато існує умов, при яких у СВОшника на фронті ці гроші можуть забрати, що здається, далеко не всі живуть так, якби мали, ну якби в тому сенсі, якби вони виживали. Дружина російського СВОшника скаржиться, що командири грабують військових на гроші і записують їх. У зниклій безвісті. За ці роки ми чули різні схеми і афери, як саме забрати гроші у СВОшника. Отже, ця самка розповідає що... про свого чоловіка, що вона із ним розлучилася. Він пішов на СВО. Потім він з нею помирився. Просто так буває, каже вона. Ну, такі високі стосунки. Він пішов на завдання. Их було шестеро людей, п'ятеро із них загинули, її чоловік нібито лишився живий. Але кілька днів він був не на зв'язку, тобто не було можливості повідомити командування, що Мірикал він живий. Давайте всі радіти. Ну і все, їх всіх шістьох оголосили безвісті, зниклими гроші зібрали і до побачення. Через чотири дні чоловік самки виходить на зв'язок, каже, що я вижив, і все хорошо. Річ тім, що все одно, вся ця історія вона зведеться до банального. Незважаючи на те, що він вижив, зарплата йому чомусь не приходить. следующее. У меня был муж. Мы с ним развелись, и он ушел на СВО. Потом он, значит, ну, то есть мы потом помирились, в любом случае просто так бывает, так случается. Он пошел на задание. Их было шесть человек. Пятеро из них погибли. Мой муж остался жив. Но несколько дней он был без связи. То есть не было возможности сообщить ком ну, командованию да, своим, что вот он живой. И их всех шестерых объявили, ну что вот они не 200, а без вести пропавшие. Через четыре дня мой муж вышел на связь, объявился, что вот, а их уже, то есть, ну как, куда-то там пометили, что они без вести. После чего мой муж дает отпуск, он приезжает домой, мы с ним опять расписываемся. Ему не приходит зарплата. То есть всем пришла зарплата, ребятам, да, там, кто Живой, естественно. А ему не пришла зарплата. Сказали: ой, ты знаешь, бухгалтерию забыли подать, потому что ты там, как э, без вести пропавший, числишься вот мы подадим, и ты получишь. 10 сентября был уже третий месяц, как он не получает зарплату. Вчера начали разбираться, запросили документы из банка. Оказывается, на его счет было начислено 2 миллиона э, 300 с лишним тысяч, и они были сняты. Сняты именно со счета. Он этого не делал. А со всеми этими моментами, то есть сумма-то, извините, как бы ни хера себе. То есть 2 328, по-моему, что ли, миллиона. Было снято со счета бойца, который числился без вести пропавшим. Вот такие новости. Также у него есть родной брат, два родных брата. Один из них тоже, как бы он тоже сирота, естественно. Он с января месяца без вести пропавший. Просто интересно, сколько еще там поснимали. Вот так. А еще вот эти пять человек, которые погибли, которые были вместе с ним, не разрешают рассказывать о том, что они уже погибли. То есть родные до сих пор не знают, что этих людей больше нет живых. Мне пиздец походу, да? А что делать? Ну не говорить нельзя. Вот люблю такая. Люблю, когда в России благословляют внутреннее здужчанье. Побиття і навіть вбивство, бо в чому ми з вами зацікавлені? Будьмо відверті, в тому, щоб поголів'я росіян скорочувалось. А от якими методами способами нами з вами має бути абсолютно наплювати. Тож я кажуть, в російській православній церкві в РПЦ. «Побої в сім'ї це від Бога, от я прямо бачу. Він просто бідний, точніше, його євангелісти не встигли внести правки в офіційні документи церкви, не записали це в жодної Євангелії. Це з'явилося в Біблії серед заповідей, десь всерединці відлупцю дружину свою. В РПЦ заявили, що захист від домашнього насильства він, в принципі, вбуває традиційну сім'ю. Ну тобто, коли чоловік не б'є дружину. А може, і дружина чоловіка, хто його знає, то це вже не рахується традиційною родиною. Голова Руху, православний батьківський комітет, священик із Удмуртії, регулярно виступає проти ухвалення закону про домашнє насилля. До речі, в Росії з цим величезна проблема, тому що там декриміналізоване законодавство. Тобто, фактично, за побиття дружини в Росії справді нічого не світить. Цей Удмурський священник вважає, що будь-яке законодавство це вторгнення між дружиною та чоловіком. Цікаво, а коли чоловік вбиває дружину, це все ще продовження традиційної сім'ї, і не дай Боже участковий влізе. І ми в них бачимо, що виявляється, мужчина, в принципі, опасне существо, а ці, в принципі, опасні, а значить, опасне сім'я. там, где находится мужчина, опасно общество, где находится мужчина, mm -hmm. давайте отмечать, отменять фактически презумпцию невиновности в отношении мужчин, потому что они не могут управлять собой, они потенциальные агрессоры, абьюзеры, значит, они насильники, соответственно, давайте защищать всех и, и не ждать, пока они что-то там совершат, а, а даже принимать меры, так скажем, превентивного характера, зная, что там, где мужчина, там, в принципе, существует опасность. Исходя из такого подхода, продвигаемого под, защитой, под эгидой, скажем так, эмблемой защиты слабых и беззащитных женщин и детей, и рождаются вот эти конструкты с ювенальной юстицией, с законодательством о профилактике семейно-бытового насилия. Все это делается ну, как говорится с благими какими-то пожеланиями. Давайте защитим несчастных, униженных, обездоленных, угнетенных, убиваемых, обижаемых. Вот. но за этими благими пожеланиями мы как правило видим один и тот же результат: разрушение семей, уменьшение количества браков, увеличение количества разводов значит, уменьшение деторождаемости, размывание национально-культурных идентичностей, гражданской идентичности и в целом разрушение общества, атомизацию семьи, атомизацию общества. Все те многочисленные проблемы, которые мы на сегодня наблюдаем, как связанными с институтом семьи, так и связанными с демографией в отдельных национальных системах, в том числе и в нашей стране. І на цьому, друзі, в мене все. А я звісно ж закликаю всіх і кожного лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф для того, аби не пропустити наші розважальні влоги, і для того, аби не пропустити наші серйозні стріми. Підтримуйте нас і коментарем, і пам'ятайте, що ви фінансово можете підтримати незалежну журналістику. Все, що потрібно, це скористатися реквізитами, які ми лишаємо в описі. До цього відео, відео або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!